Давным-давно, в старые годы, мы с дедом по чужим краям и городам ходили. Сказки да байки рассказывали. Придем в местечко на кермаш, раскинем батлейку и начинаем народ созывать. Аль потешить вас сказочкой? Есть в ней диво дивные, чудо чудные. Слушай, послушивай, да на ус наматывай. Жила-была баба, и была у нее дочка. Что ни вздумать, ни взгадать, только в сказке сказать. Раз гуляла она в своем саду. Откуда ни возьмись, налетел лютый змей Шкурупей. Схватил ее и унес в свою нору. Минуло 3 года, а о дочке ни вести, ни слуху. Пошла мать по воду. Идет домой и думает мысли горькие. От большого горя глаза слезами наполнились. Выкатилась слезинка из глаза и в ведро канула. Тотчас стала отборной горошиной. А из той горошины мальчик вырос. На диво здоровый да пригожий. Куда ж ты, сынок? Машеньку искать. Спасибо, маменька, что меня родили. Возьми наперсток. Пошел, покати горошек, к кузнецу. Выковал кузнец из наперстка булаву 7-пудовую. Ну, это булавица по мне. Матушка, благослови меня в путь дорогу. Иди, мое дитятко. Глядь, кобылка вороная пасется. А какой богатырь без хорошего коня? Хлопнул он ее ладонью, стоит кобылка, не шевельнется. Он ее тогда булавой, стоит как вкопанная. Сел покати горошек на кобылку и поехал в белый свет. Ехал, ехал и провалился в глубокий колодец. Что ты, кляче, не сытая, спотыкаешься? А ли чуешь какую невзгоду? Чую змея Шкурупея. Не одолеешь его сам, меня покличь. День добрый, любезная моя сестра. Добрый. Я, покати горошек, приехал силу нечистую истребить. Тебя вызвали. А, деточка ты моя, беги скорее прочь. Шкурупей тебя на одну руку посадит, другой прихлопнет, сделает блин и съест. Не поймав ясно сокола, рано перещипать. Покати горошек! Зачем? Без спросу. Пришел. На тебя, пёсье мясо, посмотри. Ты еще молодой юноша. У тебя на губах молоко. Не обсохло. Ты не речь. Со мной. Не должен держать. Не глазом посмотреть. Выходи, Шкурупей, на страшный бой. Ты скоро? Баба блины печет. Да долго пару. Отъем сперва угощение. Принесла сестра котел Бобу железный. Кусал змей Боб, только зубы скрипели. А сам поглядывал на покати горошка. Не испугался ли он? И видишь, покати горошек! Как я железный Боб ем! Вижу, чарета ненасытная. Ты сотопля! Мы 100 лет жили, нам никто не грубил! Только ты! Такой выискался! Дуй так! Дуй ты! У тебя 3 головы, как булавы, а у меня 1, как маковка.
свои кости. Принес! Ворон кости носит, а добрый молодец на вороном коне заезжает. Попался! Цыпленок на обед! Неведомо, чья возьмет! Ты смотри, ну погоди. Стой! Стой! Дай отдохнуть! Чует смерть неминучую! Ой! Не поймав ясно сокола, рано перья щипать! А мы общиплем! Желтый песок рассыпайся, сосновый гроб открывайся, фунтовое яблоко из могилы поднимайся. Вынул змей яблоко и бросил его на топ. Погоди, горошек схватил его и съел. Стало ему плохо. Перехитрил его змей. Слышит, погоди, горошек, слабеет его сила. Спаси, спаси меня, кобылица. Найдем управу на силу нечистую. Горошек сел на свою кобылку и поехал в белый свет. А где он теперь? Кто его знает? Где он теперь? Кто его знает?